Если человек храпит, то это указывает на проблемы с печенью. Отекает корень языка из-за того, что печень увеличена в размерах или она стала плотная. Даже небольшое количество алкоголя вызывает отек корня основания языка. Вы, наверное, замечали, что пьяный человек храпит громче и от храпа ничем не избавится. Печень играет ключевую роль в метаболизме гормонов, жиров, углеводов и белков. Жир в печени не дает справляться с выводом токсинов. Все это влияет на дыхание во время сна и на храп. Что бы вы ни делали, но пока не восстановите печень, храп не пройдет и будет донимать вас и окружающих. Печень – самый благодарный орган, который способен восстановиться примерно за полгода. Есть система питания и образа жизни. Кому это интересно, пишите в комментариях печень, а лучше сразу в личные сообщения.